Это первый фестиваль традиционной семейной культуры. Состоится 19 августа в 29 километрах от Минска под Раковым на базе бывшего пионерского лагеря «Парус». Приглашаются все. Приезжайте с детьми, с супругами, с друзьями. В программу фестиваля входит большая интерактивная лекция, которую я буду проводить. Называется она «Вся правда о семье и семейном благополучии». Кроме того, психолог Инна Тумакова проведет мастер-класс о благодарности и благодарении. И Анна Дементковец представит вашему вниманию спектакль «Репка». Такая, я бы сказал, мини-программа. Уверен, что в следующий раз, я надеюсь, что фестиваль станет регулярным, мы привлечем множество специалистов, множество ресурсов. Но на данный момент главная задача этого фестиваля — привлечь ваше внимание к такому проекту, как «Парус». Поэтому по окончании просветительской части фестиваля у вас будет возможность непосредственно помочь «Парусу», кто чем может. В том числе желающим будут выданы лопаты, грабли, венички, тряпочки. И это гораздо важнее, как мне кажется, чем тысячи тренингов и семинаров. Взять и попробовать сделать что-то на самом деле. Можно бесконечно говорить о служении, можно бесконечно говорить о бескорыстии. Есть шанс практиковать здесь и сейчас. Поэтому приглашаю всех, кого лично знаю, приглашаю всех тех, с кем еще предстоит лично познакомиться.